Почему крыса чихает? Причин данного заболевания масса. Это и опухоли, и травмы, и различные другие скрытые проблемы с дыхательной системой. Но есть основные причины, почему это животное может чихать. И самое главное из них – это аллергия. Аллергия бывает на пыль, а бывает на летучие масла. Пыль – это наполнитель, квартирная пыль, цветочная пыль и другая пыль. Да, если крыса ей дышит, она будет чихать. Также все продукты, которые изменяют структуру воздуха и его запах, тоже вызывают аллергию. То есть неважно, это курение сигареты или запах церковной лампадки, или готовка еды в одном помещении с клеткой крыс.